Гвоздика от кашля. Если вы думали, что гвоздика – это просто специя для выпечки, то вот факт. Это одно из самых сильных природных противовоспалительных средств, которые веками использовали при простуде и кашле. Гвоздика содержит эвгенол, мощное соединение, которое расслабляет гладкие мышцы дыхательных путей, снижает раздражение слизистой и уменьшает частоту кашлевых спазмов. Исследования показывают, что эвгенол обладает антисептическими и обезболивающими свойствами, помогает снижать воспаление в горле и препятствует росту бактерий. Как использовать? Настой с гвоздикой. 3-4 бутончика залить горячей водой, дать настояться 10 минут. Пить маленькими глотками. Разжевывание бутончика. Медленно разжевывайте один бутон, это успокаивает кашель и освежает дыхание. Добавьте в чай. Гвоздика усиливает действие имбиря, меда и лимона. Важно, гвоздика – это не лекарство, но отличный натуральный помощник, который может облегчить сухой и раздражающий кашель.